Вы стоите на перепутье. Одна дорога ведет к тому же самому, к бесконечному кругу нехватки, тревоги, ожидания прорыва, который, кажется, никогда не наступит. Другая дорога ведет к трансформации, к богатству, радость и благословению, что Бог уже написал в твоим судьбе. Но чтобы идти по этому второму пути, вы должны оставаться со мной до конца этого сообщения, потому что то, что я собираюсь раскрыть, это не просто принцип, это божественный секрет, а ключ который открывает дверь к вашему избыток. Видите ли, большинство людей тратят всю свою жизнь на работу и усерднее работать, чем на себя. Они вкладывают всю свою энергию в воплощение чужой мечты, пренебрегая своей собственной точкой сердца, их собственной вера, их собственный рост. А потом они спрашивают: «Боже, почему я не преуспеваю? Почему чудо никогда не придет за мной?» Но Бог не может излить богатство в сосуд, который не был подготовлен для его хранения. Урожай не отклоняется, а оно откладывается до тех пор, пока семя созревает. Слушайте внимательно. Дело не в удаче, не в шансе, даже не в том, сколько вы работаете. Дело в том, кем ты становишься. Я видел, как эта истина проявлялась снова и снова. Доход ненамного превышает личностное развитие, и когда это произойдет, когда вдруг благословение появляется без внутренней подготовки, никогда не длится долго. Оно меркнет, ускользает, потому что твой дух еще не дорос до уровня обещать. Вы когда-нибудь получали что-то слишком рано, возможность, отношения, повышение, и все это исчезало у вас на глазах? Жизнь показывала вам, что внешнее может подняться лишь настолько, насколько позволяет внутреннее. Теперь послушайте внимательно. Ваше внешнее богатство – это зеркало вашего внутреннего вера. Дом, работа, банковский счет, деньги – они являются отражением невидимой работы внутри вашего сердца. Люди, которые входят в избыток, они не обязательно самые образованные или самые талантливые. Они те, кто неустанно трудился над собой. Убеждения, которые позволили Богу трансформировать их изнутри наружу. Это те, кто сказал: «Господи, сделай меня готовым нести урожай, Ты обещал». Но вот в чем божественная ирония. Люди продолжают просить Бога расширить их территорию, отказываясь при этом расширять их возможности. Они молятся о чудеса без развития вера, чтобы поддержать их. И поэтому их молитвы эхом разносятся по небесам, оставаясь без ответа не потому, что Бог забыл, а потому, что Он ждет, когда Его дитя вырастет в наследовании. Бог не может дать тебе корону, если ты все еще думаешь как слуга. Он не может доверить тебе богатство, если твое сердце все еще цепляется за страх, зависть и сомнения. Оставайтесь до конца этого сообщения, потому что я открою вам единственный момент, поворотный момент, когда ваше благословение начинает течь, когда ваша судьба начинает соответствовать божественному замыслу. Я покажу вам, как перестать гоняться за богатство и начинайте притягивать. Ведь то, зачем вы гонитесь, убегает, а то, чем вы становитесь, притягивает вас. Если вы сможете это понять, секрет, вы поймете, почему некоторые люди застревают в кругах недостатка, в то время как другие без усилий поднимаются в избыток. Теперь вы находитесь в Доме Божьем. Позвольте мне рассказать вам кое-что, чему я научился благодаря боли и откровению. Жизнь всегда вернет ваш доход к уровню вашего личностного развития, и если вы не достигаете своего чуда, твой чудо съежится в ожидании встречи с тобой. Вот почему так много людей видят временный успех, счастливый случай, внезапную возможность лишь для того, чтобы наблюдать, как он исчезает. Но это послание – ваше предупреждение и приглашение. Бог призывает вас подняться. Так что не двигайтесь. Не прокручивайте. Не позволяйте отвлечениям украсть то, что может стать началом вашего божественного трансформации. Потому что прежде чем это сообщение закончится, вы поймете, как стать человеком, который может получить и сохранить богатство, та радость и благословения, которые были написаны с твоим именем в вечности завет. Оставайся. Есть ключ, ждет тебя. И когда ты его включишь,
каждая дверь, которая была заперта в вашей жизни, начнет открываться одна за другой со звуком небесным обещанием, отдаваясь позади него. Если бы кто-то прямо сейчас дал вам в руки $1 миллион, вы бы были готовы его оставить? Подумайте хорошенько, ведь это вопрос не о вашем кошельке, а о вашем сердце, твой вера, твой личность. Если бы кто-то дал вам $1 миллион, вам пришлось бы стать миллионер быстро, не на ваш банковский счет, а на ваш разум и дух. В противном случае жизнь сама нашла бы способ это сделать. Деньги назад. Потому что то, что держишь без подготовки, теряешь без понимания. Я видел, как эта истина раскрывается в жизни бесчисленного множества людей. Они выигрывают в лотерею, получают наследство. Богатство, они натыкаются на внезапную возможность, и в течение короткого времени все исчезает. Деньги испаряются, чудо исчезает, благословение ускользает сквозь пальцы, как песок. И люди задаются вопросом, почему это происходит? Ответ прост, но глубок. Потому что деньги всегда возвращаются к своему естественному владельцу, тому, чье дух соответствует своей вибрации избыток. Если все богатства, если бы мир был поделен поровну между всеми людьми сегодня, через несколько лет он бы снова оказался в тех же карманах. Почему? Потому что богатство тяготеет к идентичности. Твой судьба невозможно подняться выше своего представления о себе. Бог не может благословить ту версию себя, которая отказывается расти. Если вы не расширяете свое сердце, ваши привычки, ваше мышление, если вы не приведете свой веру с божественным избыток, тогда даже самые великие чудо ускользнет. Ты должен стать судно, которое может вместить то, что посылают небеса. Ты должен стать человеком, который не просто данный то благословение, но разработанный. Вот почему, когда Бог испытывает вас, Он часто позволяет вам испытывать временную нужду не как наказание, а как подготовку. Он формирует вашу личность, совершенствует ваш дух, обучая вас нести богатство, не давая богатства поносить тебя. Подумайте об этом. Есть те, кто жалуется: если бы у меня было больше денег, мои проблемы были бы решены. Но Бог смотрит и говорит: если бы у тебя было больше веры, у вас уже есть деньги. Потому что богатство следует мудрость, а не желание. Избыток следует за идентичностью, а не за нуждой. И вот божественный парадокс: бедный, развивающий себя, становится богатым, а богатый, пренебрегающий собой, становится бедным. Вот почему Иисус сказал: имущему дано будет, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. Что это значит? Это значит, что избыток течет к росту и избегает застоя. Теперь остановитесь на мгновение и позвольте этой истине укорениться в вас. Только сердце. Все, чем вы сейчас владеете, это отражение того, кем вы стали к этому моменту. Если ваша жизнь кажется вам незначительной, ваши мысли были незначительными. Если возможности кажутся далекими, ваше видение было ограничено. Но как только вы начинаете расширяться внутренне, все вокруг вас тоже начинает расширяться. Потому что Бог отражает ваш внутренний мир. Трансформация с внешним благословением – это неудача. Это не магия. Это божественный порядок. Но я знаю, о чем вы думаете. Тогда как мне стать таким человеком? Как мне привести свою жизнь в соответствие сердца и вера с богатства? Именно поэтому вам нужно остаться со мной до конца этого сообщения. Потому что позже я открою вам один принцип, который должен знать каждый мужчина и каждая женщина. Избыток живет, тот ключ, это меняет все. Прежде чем я покажу вам это, мне нужно, чтобы вы совершили небольшой, но важный поступок. Вера прямо сейчас. Если это сообщение находит отклик в вашей душе, дух, если вы чувствуете, что внутри вас пробуждается истина, я хочу, чтобы вы остановились на секунду и нравится это видео. Почему? Потому что то, с чем вы взаимодействуете, умножается. Когда вы действуете в согласии, вы активируете обещать. Это ваш первый шаг к урожай, в тот момент, когда вы решаете не просто слушать, но и отвечать.
Мир учит тебя гоняться деньги. Бог учит тебя стать таким человеком, деньги невозможно игнорировать. Когда ты растешь, богатство следует. Когда ваш вера расширяется, благословение становится неизбежным. Вы замечали, что некоторые люди, кажется, без усилий привлекают успех? Они не гонятся за ним, они настроены на него. Они позволили Богу сформировать их сердце в магнит для чудеса. Их мир, их благодарность, их предназначение – это не просто чувства, это сигнал, и тот вызов избыток. И все же, так много людей продолжают молиться за благословение, не готовясь к этому. Они хотят дверью открыть, но отказаться забрать ключ. Они хотят урожай, но не посадицами. Это секрет, который скрывает мир. Бог никогда не даст вам больше, чем ваша личность может выдержать. Миллионер сначала должно быть сформировано в уме, прежде чем деньги когда-либо появляются в руке. Чудо сначала должно быть задумано в сердце, прежде чем это проявится в мире. Поэтому, когда вы просите большего, знайте, что небеса вас слышат, но небеса также спрашивают: стал ли ты таким человеком, который сможет удержать это, обещать? И я знаю, были времена, когда вам казалось, что Бог молчал. Когда вы просили, но ничего не пришло. Когда вы сеяли, но не видели урожай, но послушай меня сейчас, молчание не было отказом. Оно было инкубацией. Семяне умер, он пустил корни. Бог расширил твой костяк, что когда благословение прибудет, оно не уничтожит вас, оно поддержит вас. Потому что если вы получите чудо перед вашим верозрелой, чудо становится обузой. Но когда вы получаете это после того, как ваша трансформация, это становится урожай, который размножается на протяжении поколений. Итак, да, если кто-то дал вам $1 миллион, вам нужно будет становиться миллионер немедленно в уме и духе, или деньги с бизнет. Потому что деньги без идентичности, как вода в сломанных руках. Она не может удержаться. Она утекает, пока не вернется к тем, кто готов. То же самое происходит и с отношением здоровья и возможности. Все в жизни возвращается к уровню твоего личностного развития. Вот почему это послание не о том, как быстро разбогатеть, а о том, как стать богатым навсегда. Оно о том, как открыть для себя божественная завет из избыток, что Бог создал со своими детьми, и сознательно вступает в это. И, продолжая наблюдать, вы начнете ощущать это движение в вашем сердце, осознание того, что вы созданы для большего. Вы никогда не были предназначены для жизни в нужде, страхе или ограничениях. Это были иллюзии, рожденные ложью, которую нашептывал вам враг. Но ваша истинная сущность, та, что была создана Богом еще до начала времен, выбранной, обильной, святой, мощной. Итак, прежде чем мы продолжим, я хочу, чтобы вы сделали 2 вещи прямо сейчас. Во-первых, нравится это видео как актвера, простой, но священный жест, который говорит: «Я согласен с этим обещать». Во-вторых, провозгласите молча, прямо там, где вы находитесь: «Боже, приготовь меня к чуду ты запланировал. Подготовь меня к выполнению моего плана. Благословения». Потому что, когда ты так поступаешь, небеса это замечают. То, что произойдет дальше, потрясет границы вашего понимания. Вы увидите, как этот парадокс «ты на деньги возвращения к своему законному суду» — это не просто правило мира, а отражение божественного закона «оставайся со мной», потому что скоро я уведу тебя глубже. В библейское откровение это доказывает, что идентичность всегда предшествует обладанию, и что нет благословения по-настоящему принадлежит вам, пока вы не станете его законным наследником. Следующие несколько мгновений могут изменить все. Дверью же перед вами, ключу же у вас в руках. И когда вы научитесь его поворачивать, вам никогда не придется гоняться за богатством снова, он начнет преследовать вас. Сколько раз вы бежали за тем, что, как вы думали, сделает вас счастливыми, за работой, отношениями, возможностями,
и видели, как все это ускользает, оставляя вас еще более опустошенными. Сколько дверей вы стучались, лишь чтобы услышать эхо тишины? Сколько ночей вы шептали молитвы в темноту, спрашивая себя, слышит ли вас Бог? Будьте честны с собой. Потому что, пока вы не взглянете правде в глаза, вы не сможете войти в реальность притяжения. А что, если я скажу тебе, что успех никогда не предназначалось для преследования, что оно предназначалось для тянется к тебе? Что богатство, благословение и чудо – это не награды за бесконечные усилия, а естественные результаты того, кем вы становитесь? Вас учили стремиться к обещать, но секрет небес в том, что обещать преследует тех, кто готов ее принять. Успех – это то, что вы притягиваете, а не то, к чему вы стремитесь. Взгляните на свою жизнь на мгновение. Каждое разочарование, каждое огорчение, каждая задержка. Что, если бы они были не наказанием, а отражением? Что, если бы Бог показывал вам не то, что Он удерживает, а то, кем вы еще становитесь? Потому что настоящее счастье не содержится в том, что вы получать, счастье содержится в том, что вы становиться. Можно гнаться за деньгами и потерять их. Можно гнаться за людьми и быть отвергнутым. Можно гнаться за одобрением и все равно чувствовать себя незамеченным. Но когда-то становится мир, мир находит тебя. Когда-то становится изобилие, само найдет тебя. Когда-то становится вера, чудеса начинают проявляться естественным образом. А теперь я должен задать вам несколько вопросов. Вопросов, которые могут ранить, но они же и исцеляют. Вы гонялись за богатством вместо того, чтобы готовить свой сердце, держать его. Ты умолял о чудеса без строительства веры, чтобы поддержать их. Вы молились за дверью открыть, отказавшись при этом забрать ключ, который все это время лежал перед тобой, ключ, называемый личностное развитие. Что, если задержка, которую вы называете ожиданием Бога, на самом деле это Бог, ожидающий вас? Ждет, когда вы станете тем человеком, которому больше не нужно будет гоняться, потому что сами небеса начнут выстраиваться в вашу пользу. Ждет, когда вы перестанете бежать и начнете расти. Ждет, когда вы перестанете спрашивать, когда это произойдет, и начнете заявлять: «Я становлюсь тем человеком, через которого это должно произойти». Слушайте внимательно. Каждый сон, который вы когда-либо видели, богатство, мир, божественное благословение, то чудо – это не цели, к которым нужно стремиться. Это измерение вашей личности, зовущие вас вверх. Мечта не вне вас, она внутри, погребенная под страхом, сомнениями в себе и недоверием. Вот почему мир, кажется, сопротивляется вам, это не отвержение, а размышление. Мир может вернуть вам только то, кем вы уже стали. Вы когда-нибудь задумывались, почему некоторые люди словно живут под постоянным покровительством? Почему двери открываются перед ними почти без усилий? Дело не в том, что им повезло больше или Бог их больше любит, а в том, что они научили секрет, что я вам сейчас открываю. Когда вы меняете свой внутренний мир, твой внешний мир не могу устоять. В тот момент, когда твое сердце совпадает с верой, вы начинаете привлекать очень благословение, за которым гонятся другие. Теперь, если вы готовы, если что-то в вас сейчас шевелится, если ваш дух распознает истину, когда слышит ее, позвольте мне дать вам 3 шага, чтобы начать путешествие, которое изменит все: ваша жизнь, твой личность, твой судьба. Потому что все может измениться. Все, дверь вашей новой реальности стоит перед вами, но только вы можете изменить ключ. Шаг 1. Узнайте, как все работает. Не в мирской системе, а в Божьей. Мир говорит: работай усерднее, трудись дольше, стремись быстрее. Но небеса говорят: будь спокоен и познай. Мир говорит: иди и получи. Бог говорит: стань этим.
Понимание божественного закона – это начало преображения. Чудо жизни заключается в том, что Бог создал порядок во Вселенной, священный узор, невидимый замысел, который управляет избыток и урожай. Вы не можете нарушить его и ожидать, что богатство остаться. Вы не можете игнорировать это и продолжать жить в благословении. Оглянитесь вокруг. Каждое поле, каждое дерево, каждое время года подчиняются божественному порядку. Семя не гонится за урожай. Он растет тихо, незаметно, пока не станет тем, чем ему всегда было суждено быть. Урожай приходит к это так. Так устроена жизнь. Так вера работает. Вот как избыток работает. Так почему же ты все еще бежишь? Почему ты все еще гоняешься за тем, что тебе суждено привлечь? Возможно, потому что вас никогда не учили, как ведет себя таким, каким видит тебя Бог, не нищим, а наследником. Ты не должен стучать бесконечно, ты должен наследовать. Ведь небес говорит, что ваше наследование же написано, но вы должны подняться и заявить об этом. Вы должны становиться наследник, который может войти в хранилище Отца и сказать: «Это обещать на нем мое имя». Итак, позвольте мне спросить вас еще раз, мягко, но честно, к чему вы стремились, кем должны были стать? Чего вы все еще ждете из того, что Бог уже вложил в вас? Как долго вы будете искать снаружи то, что было погребено внутри вас, сердце с самого начала вашего судьбы? Каждая слеза, каждое испытание, каждое разочарование – все это было не случайно. Они были частью преображения твоей души. Ты преобразовывался в ту версию себя, которая наконец-то сможет нести благословение. Боль никогда не была наказанием, она была подготовкой. Закрытые двери не были отвержением, они были защитой. Бог все это время шептал: «Дитя мое, я готовлю тебя к тому, чтобы ты привлек то, зачем так долго гнался». Теперь слушайте меня ясно. Успех – это не случайность, только избыток – это неудача, богатство не случайны. Это духовные побочные продукты согласования. Когда ваш вера, твой цель и ваше сердце прийти к соглашению, чудеса следуйте естественно. Вам не нужно прилагать усилия, вам просто нужно стать. Итак, если вы все еще слушаете, если ваш дух все еще наклоняется вперед, это ваше приглашение, дверь на ваш следующий уровень не вне вас, а внутри вас. И ключ – это ваша готовность меняться, расти и узнавать, как работают божественные системы. Потому что в тот момент, когда вы понимаете, в тот момент, когда вы становитесь, жизнь перестает тебе сопротивляться, богатство начинает течь, возможности начинают находить тебя. Люди начинают благоволить к тебе. И ты понимаешь, дело было не в погоне. Все дело было в становиться. Бог не благословляет вашу суету, Он благословляет ваше выравнивание. Урожай не приходит от того, что вы усерднее работаете, а приходит от того, что вы позволяете себе расти глубже. Вы ни с кем не соревнуетесь. Вы сотрудничаете с небесное обещание. Итак, вдохни поглубже. Почувствуй, вера снова поднимается в твоей груди. Это момент твоего пробуждения, осознание того, что ты слишком долго бежал за тем, что должно было найти тебя. Если ты готов перестать гоняться и начать притягивать, оставайся со мной. Потому что то, что придет дальше, откроет более глубокую структуру, божественный узор, управляющий каждым чудо, каждое благословение, каждая дверь, которой вот-вот откроется в вашей жизни. Твой трансформация уже началось. Когда я говорю вам, что ваша проблема никогда не была решена, деньги, ты мне веришь? Или что-то в тебе сопротивляется этим словам, потому что так долго ощущалось отсутствие деньги, что было корнем всех страданий, которые вы когда-либо испытывали? Неоплаченные счета, бессонные ночи, домашние ссоры, стыд от того, что приходится снова и снова говорить «нет», все это ощущалось как тяжкое бремя бедности, давящее на вас сердца. Вы шептали в молитве: «Боже, если бы у меня было достаточно, я бы наконец смог стать свободным».
Но что, если я скажу вам, что деньги никогда не была настоящей тюрьмой, настоящие цепи были невидимы? Однажды я сказал то же самое. Я посмотрел на свою жизнь и сказал: «У меня нет деньги». Я был расстроен, отчаялся и измучен. И тут появился человек мудрее меня, мой наставник, мой учитель, мой божественный посланник, посмотрел мне прямо в глаза и сказал то, что разрушило все, что я, как мне казалось, знал. Он сказал: «Это не проблема». Я был ошеломлен. Как это может быть не проблемой? У меня были счета, которые нужно было оплатить. У меня были долги, которые звали меня. Мои мечты гибли на корню. Как это могло, не имея денег, не будет проблемой? Он мягко улыбнулся, почти понимающе, и сказал: «Нет, проблема не в отсутствии денег, это отсутствие идеи». Это был момент, когда Явер, мой дух, сначала восстал, потому что было легче обвинить деньги, чем признать, что я был слеп к идее. Но он продолжил: «Если вы получите правильную идею, вы можете изменить все. Нет, ничего идеи не может измениться». Эти слова стали семенем, маленьким, почти невидимым, но они выросли в откровение. Это не было деньги, которое отделяло богатых от бедных, благополучных от обездоленных, сильных от отчаявшихся. Это было понимание: деньги – это фрукт, идеи – это корни. И ни одно дерево не растет без корней. Вот тогда я понял: Бог не дает тебе деньги. Он дает тебе идеи. Потому что идея может пережить удачу. А идея может построить империю, исцелить семью, искупить наследие, и деньги – это временно. На идея, божественные откровения, посаженные в ваше сердце, может менять поколение. И все же, здесь лежит моральная дилемма, с чем должна столкнуться каждая душа. Будете ли вы продолжать молиться за деньги, или вы начнете просить Бога о идее? Будете ли вы продолжать гоняться за фрукты, или вы наконец-то будете культивироваться? Потому что один путь приносит вам облегчение, а другой – господство. Подумайте об этом. Вы, наверное, говорили: «Если бы у меня было больше деньги, я был бы счастлив». Но вы заметили, что даже когда деньги приходят и, кажется, никогда не останется, долги возвращаются, потребности множатся, цикл повторяется. Почему? Потому что деньги фиксируют обстоятельства. На идее преобразовать человека, идея учит вас, как умножаться, как поддерживать, как расти. Вот почему Бог редко отвечает на ваши молитвы о деньги. Он отвечает на него прямо: идея, мысль, концепция, новый способ увидеть ваши судьбы. Но большинство людей отвергают это, потому что это не похоже богатство еще. У вас когда-нибудь был мысль, вспышка вдохновения, мечта, шепот в твоем сердце, и проигнорировал его, потому что он казался слишком маленьким, слишком странным, слишком невозможным? Что, если это была идея, которые могли бы изменить всю вашу жизнь? Что, если бы чудо-то ждал, что ты это сделаешь, идея серьезно? Послушай меня. Каждой двери, которым вы молились, связана с идеей. Каждый ключ которой разблокирует ваше благословение, спрятан внутри откровения, и ждете, когда вас откроют. Вы думаете, что вам нужен капитал, но небеса говорят, что вам нужна ясность. Вы думаете, что вам нужны возможности, но небеса говорят, что вам нужно понимание. Завет между вами и Богом, отношения строятся не на валюте, а на творчестве. Когда Бог вдохнул в Адама, Он дал ему идеи «нет доход». Он дал ему власть через воображение. То же дыхание все еще живет в тебе. И все же трагедия жизни в том, что большинство людей никогда не просит идеи. Они продолжают молиться о даре, игнорируя божественную стратегию, которая его создает. Бог не может отбросить деньги с неба, но Он может сбросить вдохновение в ваше сердце. Проблема не в том, что небеса безмолвны,
а в том, что мир шумит. Ваш страх, ваши сомнения, ваша суета – они заглушают шепот откровения. Итак, вот привилегированное знание, которым я хочу поделиться с вами, то, что большинство никогда не поймут, королевство избыток работает на идее. Каждое божественное благословение начинается с мысли. Каждое чудо начинается с шепота. Каждый урожай начинается как один семипонимание. Когда вы молитесь «Боже, благослови меня», Он отвечает, давая вам идея, это приведет к благословению. Но вы должны быть достаточно бодрствующими, чтобы распознать это. Именно здесь многие терпят неудачу. Они молятся о двери открыть, но отклонить ключ потому, что это выглядит не так, как они ожидали. Ключ часто это происходит под видом работы, обучения, перемен. Вы можете подумать, что это просто мелочь, идея, но в глазах небес это дверный проем к трансформации. Теперь позвольте мне задать вам более глубокий вопрос, неприятный. Вы настолько зациклились на том, чего вам не хватает, что перестали замечать то, что у вас уже есть? Вы игнорировали идеи Бог поместил в тебе сердце, потому что они не выглядели достаточно прибыльными. Вы все еще называете себя бедным, сидя на откровении, которые могли бы переписать вашу судьбу. Видишь ли, самая большая трагедия – это не умереть без деньги. Он умирает без использования вашего идеи. Потому что деньги может исчезнуть, но идея может размножаться. Богач без новых идей в конце концов становится бедным, но бедный человек с божественными идеями в конечном итоге становится богатый. Вот почему я говорю вам, перестаньте говорить «у меня недостаточно деньги». Начните говорить «Боже, дай мне идею». Перестаньте сосредотачиваться на том, чего не хватает, и начните развивать то, что скрыто. Потому что чудо-то, что вы ищете, не в вашем кошельке, оно в вашем разуме. Но вот предупреждение, и я говорю это с любовью. Если вы продолжаете отвергать малые идеи, вы отвергаете самый путь Бог создал, чтобы вести вас в избыток. Вы не можете пропустить мимо ожидать, что урожай каждый фермер знает эту истину. Сначала сеешь, потом жнешь. Сначала веришь, потом видишь. Сначала действуешь, потом получаешь. Так действует вера. Так функционирует небесная экономика. Поэтому сегодня спросите себя, будете ли вы продолжать ждать деньги, или вы начнете искать идеи? Потому что одно – временное утешение, а другое – вечная точка наследования. Человек с деньги всегда нужно будет его защищать. Но человек с идеей всегда будет создавать больше. И помните об этом, и пусть это отзовется в вашем сердце, сердце еще долго после того, как это сообщение закончится, нет ничего, абсолютно ничего, идея не может измениться, дверь ваше будущее не предопределено, оно ждет вашего понимания. И в тот момент, когда вы говорите «Боже, дай мне откровение», небеса начинают отвечать. Потому что вы наконец перестали спрашивать о симптоме и начали спрашивать об источнике. Теперь, двигаясь вперед, помните эту истину. Вы никогда не были бедными, вы просто не были пробужденными к богатству, то благословение, то чудо, то урожай, они всегда были под рукой. Вам просто нужно было идеи видеть их. А в следующей части этого путешествия вы узнаете, как распознавать эти божественные идеи, когда они появляются, как превращать вдохновение в проявление, и как полностью войти в завет из избыток, который Бог приготовил для тебя еще до того, как ты сделал свой первый вдох. Если вы действительно хотите изменить свою жизнь, вы должны начать с изменения того, что вы изучать вы больше не можете плыть по течению, реагируя на все, что происходит. Вы должны решать, чем вы кормите свой разум, что вы позволяете входить в ваше сердце, и что вы выставляете свой дух, потому что то, что вы изучать в конечном итоге, формирует то, что вы становиться. Если вы хотите быть успешной, изучайте успех. Если вы хотите быть счастливой, изучать счастье. Если вы хотите быть богатой,
изучать богатство. Не полагайтесь на случай, сделайте это священным изучением. Правда в том, Бог, Он никогда не создавал вас для жизни по умолчанию. Он создал вас для жизни по дисциплине и божественный замысел. Вы не можете привлечь благословение, пока ваш разум наполнен смятением. Вы не можете войти избыток, если ваши мысли приучены к ограничению. Ваша судьба – это не дело случая, это отражение вашего внимания. Поэтому спросите себя прямо сейчас, что вы изучаете, что вы смотрите, слушаете и читаете каждый день. Ведь что бы вы ни изучали, вы этим молча становитесь. Начнем с первого метода преобразования – чтение и чтение. Один из величайших ключей к богатству и мудрость. Стандартное образование может подготовить вас к выживанию, но самообразование готовит вас к избыток. Класс может дать вам информацию, но только изучать может дать вам откровение. Формальное обучение даст вам стандартные результаты, но чтение с умыслом принесет сверхъестественные результаты. Выделите всего 30 минут в день, 30 минут священного времени, когда вы читаете что-то, что возвышает вас вера, укрепляет ваше сердце и питает ваш разум. Прочитайте Слово Божье, читайте книги мудрости, читайте свидетельства, чудеса и трансформация. Потому что чтение открывает вам дух божественным идеям. Каждая страница, прочитанная с верой, подобна семипосеянная в почву ваша судьба. И помните, самый бедный человек не тот, у кого нет денег, а тот, у кого нет знаний. Когда вы читаете, вы приглашаете Божьи идеи в ваш разум, вы начинаете мыслить возвышенно, видеть более великие мечты и постигать более глубокие истины. Каждый великий лидер, каждый богатый человек, каждый провидец, которым вы восхищаетесь, все они читатели. Они подпитывают свой дух мудростью, прежде чем мир одарит их аплодисментами. Поэтому спросите себя, что вы читаете сегодня, что готовит вас к чуду, вы спрашиваете. Второй способ изменить свою жизнь – слушайте внимательно. Слушайте смиренно. Обойдите успешные люди и слушайте их истории, их привычки, их мысли. Не соревнуйтесь с ними, учиться от них. Прислушивайтесь к наставникам, к тем, кто прошел через дверь, вы все еще стучитесь. Потому что вера растет благодаря слушанию. Каждое услышанное вами слово становится мудростью, ключ которой открывает часть вашего благословения. И да, иногда это означает смирение. Бедные в дух иногда нужно приглашать богатых мудростью людей на ужин и слушать. Не для того, чтобы произвести впечатление, не для сравнения, а для того, чтобы поглощать. Потому что прослушивание передает понимание разницы между теми, кто борется, и теми, кто преуспевает, заключается не в доступе, а во внимании. Богаты не только те, кто имеет, это те, кто слушать больше, чем они говорят. Кого вы слушаете? Вы слушаете голоса, которые жалуются, или голоса, которые создавать? Вас окружают люди, которые говорят о проблемах, или люди, которые говорят о возможности. Потому что голоса, которые вы слышите, формируют ваше видение. Если вы будете достаточно долго прислушиваться к ограничениям, вы начнете в них верить. Но если вы будете прислушиваться вера, твое сердце начинает подниматься. Теперь мы подошли к третьему и самому недооцененному способу узнать, как изменить свою жизнь – наблюдение. Вы можете забрать идеи, просто наблюдая. Успех оставляет подсказки повсюду, но большинство людей проходят мимо них, не замечая. Наблюдайте, как благословенны, наблюдайте, как они говорят, как они разрешают конфликты, как они сеют свои семя. Наблюдение – классная комната мудрецов. Есть два способа увидеть. Один называется взгляд, видеть глазами. Другой называется понимание, видя с вашим дух. Разница между ними – это разница между информацией и откровением. Взгляд покажет вам богатого человека, управляющего автомобилем. Понимание пожут вам привычки и принципы,
которые сделали это возможным. Взгляд покажу вам урожай, понимание покажу вам семя. Итак, я спрашиваю вас, что вы наблюдаете в своей жизни прямо сейчас? Вы наблюдаете неудачи или изучаете вера? Вы сосредоточены на том, что вы потеряли, или вы смотрите на то, что вы еще можете построить? Чудо-суть наблюдения заключается в том, что оно превращает опыт в знание. Каждый момент вашей жизни, боль, радость, борьба, пытается вас чему-то научить. Если вы наблюдаете с проницательностью, даже ваше прошлое становится учитель. Чтение, слушание, наблюдение – это не просто привычки, это духовные дисциплины. Они являются ключи, чтобы открыть божественные идеи. Они как бы тренируют вас тихо, вдали от шума мира, чтобы подготовить вас к урожаю. Но вот что я хочу, чтобы вы поняли. Человек, который отказывается читать, слушать или наблюдать, будет вечно зависеть от удачи, в то время как человек, который изучает эти три дисциплины, будет зависеть от божественного закона. Потому что закон небес — это знание предшествует изобилию. Вам нельзя доверять богатству, вы не понимаете. Если вы хотите, чтобы ваш чудо, чтобы жить долго, нужно обладать мудростью, чтобы поддерживать ее. А мудрость приходит через учебу. Нельзя молиться, а дверь открыть, и затем игнорировать ключ, который его переворачивает. Чтение, слушание, наблюдение – вот ключи. И поэтому я спрашиваю вас, готовы ли вы начать? Готовы ли вы посвятить 30 минут в день чтению священных текстов? Готовы ли вы заглушить свой собственный голос достаточно долго, чтобы услышать тех, кто несет божественные секреты? Вы готовы открыть глаза, чтобы увидеть благословение Бог показывал тебе все это время? Если да, то объявите об этом прямо сейчас в комментариях ниже. Да, напишите это как акт веры. Скажите: я готов учиться успех, слушать мудрость, наблюдать благословение. Потому что то, что вы заявляете, вы притягиваете. Когда вы комментируете с убеждением, вы не просто пишете слова, вы сеете семя в свой собственный судьба. Не пропустите это послание. Смело заявляйте: я буду изучать богатство, я буду прислушиваться к мудрости, я буду наблюдать успех. Этот комментарий может стать началом вашей следующей чуда. Потому что небеса откликаются на голос верующих. Каждый раз, когда вы читаете целенаправленно, слушаете со смирением или наблюдаете с пониманием, вы погружаетесь глубже в завет из избыток, вы становитесь тем человеком, которому благословение это естественно. Вы перестаете гоняться деньги и начать привлекать чудеса. Итак, напишите свое заявление прямо сейчас, напишите его с верой, а не со страхом. Потому что, когда вы действуете, даже в мелочах, Бог движется в великих. Ключ было дано. Дверждет. А за ним лежит наследование, вы рождены, чтобы утверждать. Наступает момент, когда откровение должно стать ответственностью, когда то, что вы знать, должен наконец перевести в то, что вы делать, вы изучали, вы слушали, вы наблюдали. Вы молились за идеи, и вы начали видеть, как все работает. Но вот наступает священный момент, отделяющий мечтателей от деятелей, слушателей от наследников. Шаг второй – иди на работу. Если есть что-то в жизни, что может воодушевить, так это ваша божественная способность превратить себя во что-то большее с помощью последовательных, дисциплинированных действий. Бог уже дал вам семя. Иди, я уже посажен в ваше сердце. Дверь перед тобой, ключ у тебя в руке. Но все это не имеет значения, пока ты не повернешь ручку. Вера без дел мертва. Твой чудо ждет движения. Враг благословения – это не зло, это инерция. Молчаливый убийца судьба – это не неудача, а колебание. Каждый раз, когда вы медлите, каждый раз, когда вы обещаете себе завтра, урожай, вы молились о задержке еще на один день.
Вы не можете получить чудо на месте, точка богатства движется навстречу тем, кто движется, точка благословения течет в направлении послушания. Так идти на работу. Не в изнеможении, не в страхе, а вера. Будьте в восторге от дисциплины, это сформирует вас. Отмечайте свою способность делать необходимые вещи, даже когда никто не видит. Величие не рождается в толпе, оно формируется в тихие часы самоотдачи. Начните с маленькой дисциплины, вставайте рано. Читайте с верой. Молитесь сознательно. Планируйте усердно. Говорите позитивно. Сейте щедро. И, прежде всего, будьте последовательны. Потому что дисциплина является доказательством того, что ваш вера является реальным. Вы должны понять эту истину. Мотивация – это чувство, но дисциплина – это решение. Мотивация угасает. Чувства меняются. Но дисциплина – этот ежедневный выбор, в чей завет вы сделали с вашим судьба. Это то, что создает империи и рождает чудеса. Самомотивация – запомните эту фразу. Произнесите ее тихо про себя прямо сейчас. Самомотивация. Потому что никто не придет тебя спасать. Никто не может принять решение за тебя. Даже Бог не будет принуждать тебя к действию. Небеса откликаются на движение. Если ты двигаешься, небеса движутся вместе с тобой. В тот момент, когда ты действуешь, благословение начинает течь. Вы потратили достаточно времени на учебу. Вы накопили мудрость, исписали тетради, выделили стихи, посетили проповеди, прочитали книги, но знания без применения – суета. Не позволяйте, чтобы ваши знания вели только к знаниям. Вы станете глупцом, тем, кто знает, что делать, но никогда этого не делает. Пусть ваши знания ведут к действию, и ты станешь богатой, в обоих случаях деньги и дух. Представьте себе фермера, который изучает все техники посадки, но так и не сажает ни одного семени. Его поля остаются бесплодными, сколько бы он ни знал. Но тот, кто берет свой маленький мешочек с семенами, семена, копает землю и действует на основе своих знаний, он пожинает плоды урожая, это наполняет амбары. Вы тоже должны взять то, чему научились, и начать применять это, пусть даже в самых незначительных масштабах. Потому что малая дисциплина создавать великие преобразования. Каждое утро вы просыпаетесь и действуете на основе того, что знаете, вы переписываете свою жизнь к судьба. Каждый раз, когда вы практикуете то, чему вас научили, вы выравниваете свое сердце божественным порядком. Каждый последовательный акт послушания посылает сигнал небесам: этот готов. И когда Бог видит дисциплину, Он посылает благословение. Вы можете чувствовать себя не готовым. Вы можете говорить: «У меня недостаточно ресурсов. У меня недостаточно времени. У меня нет нужных людей». Но это иллюзии. Бог никогда не просит вас начать с того, что вы не иметь, только с тем, что ты делать. Чудо-умножение всегда начинается с того малого, что вы готовы использовать. У Моисея был только посох, у Давида только камень, у вдовы только масло, но не использовал, что у них было. И этот простой акт послушания стал ключ, который открыли их дверь. Ты должен начать сейчас. Ты должен начать там, где ты сейчас. Не завтра, никогда удобно, никогда легко. Сейчас. Потому что каждое промедление усиливает сомнения, а каждый шаг вперед ослабляет страх. Когда ты начинаешь двигаться, даже небеса это замечают. Ангелам дано движение, а не колебание. Дисциплина – это мост между верой и проявлением. Вы молились о чудо, дисциплина приведет тебя к этому. Ты просил избыток, дисциплина поддержит его. Ты желал богатства, дисциплина умножит его.
Человек, которым ты становишься, не формируется в момент вдохновения, но в моменты исполнения вдохновения зажигает искру, дисциплина поддерживает огонь горящим. Подумайте о своей жизни, как о поле урожая. Каждый акт дисциплины – это посеянное семя. Ежедневное чтение, усердная молитва, усердный труд, быстрое прощение, щедрые пожертвования – это не мелочи, а духовные инвестиции. Рост не виден сразу, но семя пускает корни. И однажды, когда сезон смены, вы увидите, к чему привела последовательность. Спросите себя прямо сейчас, чему я научился, что еще не применил? Какое божественное идея я получил то, что все еще ждет моего переезда? Чья дверь, неужели Бог уже открыл то, через что я еще не шагнул? Ведь одно лишь знание никогда не изменит твою жизнь, только действие и воля. Понимаете, дисциплина – это язык господства. Небеса доверяют тем, кто действует без доказательств. Это, вероятно, меняет все точки верания, ждет знаков. Он действует так, как будто знак уже появился. Когда делаешь первый шаг, появляется и путь. Но остерегайтесь великого обмана, думать, что знание – это действие. Многие путают вдохновение с преображением. Они слушают, кивают, чувствуют волнение, а затем возвращаются к старым шаблонам. Это духовная прокрастинация, тихий вор судьба. Вы должны решить сейчас, что вы не просто почувствуете себя по-другому после этого сообщения, вы будете быть другой. Воспряньте духом и скажите: «Боже, я буду действовать в соответствии с тем, чему я научился». Это одно единственное решение может положить конец десятилетиям промедления. Потому что действие является доказательством веры. Каждое чудо в Писании требовало движения. Аврааму пришлось покинуть свою землю, Петру выйти из лодки, прокаженным подойти к священнику, женщине с кровотечением протянуть руку. Никто из них не получил исцеления, стоя на месте. Они двигались, и чудо встретил их в движении. Итак, двигайтесь. Напишите видение. Начните бизнес. Примите решение. Начните исследование. Простите того, кто вас обидел. Посейте семя, вы держите. Говорите молитву, а вы откладывали. Потому что ваша трансформация не начнется, пока не начнется ваше послушание. И да, поначалу будет тяжело. Каждый поступок дисциплина чувствует себя некомфортно. Ваше прежнее «я» будет сопротивляться. Ваши страхи будут шептать. Ваша зона комфорта будет кричать. Но помните, ваша зона комфорта – это гроб вашего призвания. Вы не сможете воскресить себя. Судьба, защищая свои оправдания. Ни враг, небеса хотят, чтобы вы оставались в застое. Небеса хотят, чтобы вы были активны. Враг говорит: подожди, пока не будешь готов. Бог говорит: двигайся, и я подготовлю тебя. Враг говорит: что, если ты потерпишь неудачу? Бог говорит: что, если ты преуспеешь? Враг говорит: тебя недостаточно. Бог говорит: я с тобой. Это твой внутренняя битва, финальное столкновение с голосом промедления. И единственный способ заставить этот голос замолчать – это действие. Потому что, как только вы начинаете, импульс берет верх. Движение освобождает от хватки страха. Каждый шаг вперед становится легче предыдущего. Самомотивация. Повтори еще раз: самомотивация. Это твое божественное зажигание. В тот момент, когда ты решаешь действовать, небеса подливают масло в твой огонь. Когда ты двигаешься, Бог умножает твои движения. Когда ты шагаешь, Он укрепляет твой шаг. Пусть эта истина глубоко укоренится в вашем сердце, к сердцу.
Дисциплина божественна, это не наказание, это подготовка. Это инструмент, который превращает обещать в владение. Вера в проявлении. Каждый акт дисциплины, который вы практикуете, является актом согласия с Богом. Ветхозавет. Вы говорите: «Отец, я верю в то, что ты сказал, и я докажу это своими делами». Вы не ждите богатства, богатство ждет вашей дисциплины. Вы не ждите чудеса, чудеса ждем вашего движения. Вы не ждете благословения, благословение ждет вашего послушания. Итак, теперь перед вами, как на священном перекрестке, стоит решение: оставаться там, где вы есть, зная все, но ничего не меняя, или подняться, действовать и вступить в свою жизнь к наследованию. Одна дорога ведет к сожалениям, другая – к награде. Один держит вас в ловушке цикла когда-нибудь, другой начинает урожай сейчас. Вы достаточно изучили. Вы достаточно ждали. Вы достаточно молились. Время для действия, настал момент для дисциплины сейчас. Небеса наблюдают, дверь открыт, так ключ в твоей руке. Поверни ее. Пройди по ней. И пусть твоя жизнь станет свидетельством того, что происходит, когда Дитя Божье наконец решит делать, для чего они были созданы быть. Идите работать. Потому что в этой священной работе, в этих ежедневных осознанных дисциплинах ваша трансформация начинается, ваше богатство разворачивается и ваша судьба просыпается. И если это сообщение затронуло вас, если что-то глубоко в вашей душе сердце сегодня проснулся, я хочу, чтобы ты подписался на этот канал. Не просто услышать слова, а пройти путь. Потому что это не конец, это начало чего-то священного. Каждую неделю мы будем глубже погружаться в секреты из благословения, то законы из богатства, то тайны из веры и божественные ключи, которые разблокируют вашу судьбу. Подпишитесь и оставайтесь на связи, ведь то, что будет дальше, будет основано на всем, что вы только что узнали. В следующем сообщении мы поговорим о том, как поддерживать твое чудо, не просто получить благословение, но сохранить его, умножить его, превратить избыток в наследство. Мир вокруг вас не может измениться в одночасье, но ваше сердце уже есть. В тот момент, когда вы услышали эти слова, ваш дух пришли в движение. Врата рая уже открываются, вы чувствуете это. Так что смело идите через них. Вы призваны жить в избыток, чтобы испытать божественное богатство, проявлять чудеса, чтобы отразить Слово Божие в ваших делах, ваших словах и ваших поступках. Время колебаний прошло. Настало время выравнивания. Итак, прежде чем мы закончим, позвольте мне благословить вас. Пусть Бог дай тебе силы действовать согласно тому, чему ты научился. Пусть Он наполнит тебе сердце с божественной мотивацией. Да защитит Он тебя от идиот страха и твой эго-дисциплина от отвлечения. Пусть каждый семисеешь начинаешь умножаться в изобилии урожай. И пусть следующие 5 лет будут самыми изобильными, мирными и процветающими в вашей жизни. А теперь идите и живите этой истиной. Пусть ваш вера станьте действием. Пусть ваш дисциплина станьте свидетельством. Пусть ваше избыток стать наследием. Потому что вы никогда не должны были просто слышать о чудесах, ты был создан, чтобы жить их. Оставьте свое заявление в комментариях. Подпишитесь на новости. И помните, в любой день, когда захотите, вы можете изменить всю свою жизнь. Сегодня может быть тот самый